17 годиков, будучи босой перемоткой в юбочке школьной. Такие заставляют ножницами резать локти. Ее ток-шоу с записью на салфетке. Ее звать Маринкой, она караедка. Пресно выстиранный воротничок, разговоры за замочком не позволяет мама. Доминирует во всем словесном запасе. Частая игра в кричалки заканчивалась остро болезненным выпадом у унитаза. Поначалу с объятиями распростертыми, потом стиралась ласково, играя пальчиком, держала в вакуумном коробке, как кролика Маринка, подросток непростой. Короткие волосы с запахом советского мыла, плодовитые идеи, осенней истерикой, зарожденной в комбинации с алкоголем и валиумом. Она стремилась к фронтальному саморазрушению и сдавалась копиями с иным кодом в паспорте, уколовшись о ее острие язычка и подчеркнутой несуразной похоти. С расстояния скрипела на зубах бумагой, притягивала к себе эффектнее любого препарата. Легкая блузка, под ней формы плоские, ребячьего возраста, лицо на эмоции каменное. Она манила шершавым запахом ткани и духов приторных. Unmistakable evidence has established the fact. Мадам, мой любимый транспорт, наркоманить надоело. Надоело сидеть в твоем коробке, Маринка надоела. Ее пение каждый раз поднимаясь на ступень препаратной лестницы, вновь теряя стержень. Пиздец нервной системе покрылся шерстью легкой, натасканной по углам каким-то закоулком. Очередной эксперимент откликается болью сердечной, падением секунд. Придурок, береги руки, акулы кругом слопают. Столь легко не вынырнешь из первоклассного мака. Опечатала, надоело наркоманить. Алло, срочный вызов со штаба. Не могу, занят мой вечер моим товарищем в камзоле легком. Завтра утром острой физической болью, нужной, как вода, очередной с источником звездных, где только космонавты и без скафандра. Я уже не надо дышать, мои легкие все равно дырявы и не удержат кислород. Перепонки вогнуты во времени, скором лопнут. А эти в шлемах тоже свиньи с аппетитом нездоровым. На мой последний тюбик из мусора кучки выкопанный прилип ко мне привычкой похотливой, досыта ей наевшись. Надоело, что товарищ сверлит припадками истинными, истеричными, внезапными психозами. Надоело все это.
грустный Гудвин. Вот, блин, умыл руки, почуяв опасность, что издала тук-тук за его окошком. Периферийная пирамида любителей экономить кусок постный выхватил бегом. Вон такова торговля с раскрытым ртом печальной. Утопичность, как есть практически материальная ее сущность. Внутри его прокуренных, залитыми смолами легкими, полноценная продажа. Привет, привет Гудвину, жму его маслянистую руку. Личность вообще скользкая, по ночам его пучит. 4:1 с чертями выкурив стружку. Ангельская пыль, как последствия, каникулы в коме. Ногой психоз, и вот он комочком свернут. Кислотный пробник, прорыв. Гудвин свой алтарь построил, вышитый легкой фотопленкой. Паренек из комикса, у виска шрам, маскарад запахов, упакованный в сахаре. Рафинад на кадре пропустил сразу после завтрака, за что пачканный маслом. Квартирка, упаковка, целлофан, вакуум, прозрачное стекло. Жадный, печальный Гудвин за стеклом, как телепередача за кадром. Такие же свиньи поливают грязью. Гудвин надел капюшон с редкими протертыми нашивками. Под 30, так и не остепенившись, затопил свой рот жидким илом. Грустный Гудвин, как вид, давно вымер.